Вдали слышно выстрелы, взрывы, и это по нашим позициям, по украински. На разрывы или минометы, или гаубицы, которые прилетели в сторону наших позиций. Там в той стороне стоят наши позиции, украинская армия. Ну нет, с нашей стороны пока не слышно выстрелов. То есть и мы тоже не открываем огонь. И надеемся на то, что будет соблюдаться перемирия. Мы на крайнем блокпосту по за Дебальцево. Звездцы до боев приблизно 2 километра. И до самого места Дебальцево 15. Стреляют всего, что можно. Хоть mm -hmm. музыка, что несмотря на то, что это не совсем перемирие, это уже... Какое же перемирие, вы же сам не слышите, что идут. Ну да, ну да. Перемирие это когда никто не стреляет. Mm -hmm. Вы все слышали, что Захарченко заявил. Что? Что ему ничего он не будет это. И Путин сказал, что его войск здесь нету, и он ни по каким этим. Уже было перемирие, но все равно не стреляют. И то, что они говорят, что мы стреляем по городам, это неправда потому что это их снаряды, и они сами стреляют по своим городам, а потом говорят, что это Украина.